Enderman. Enderman. Watch you now, while you turn something into nothing. Look, it's raining now. You better believe me, sir, I ain't bluffing. Gonna creep you now, but not creep like those green things that you often see. Come on, TNT, that don't bother me. I'm like Slenderman, do it properly. You saw me there, just one glimpse, then I'm gone, but not for long, 'cause I bet you're scared. This town ain't built for two, just... Ну что ж, дорогие друзья, с вами Мистер Рут, и по начальному ролику и по названию видео вы поняли, что сегодня у нас мы обозреваем такой механизм, как автоматический камин. Ну что ж, для начала посмотрим, как он работает. Мы подходим, дергаем за всего лишь один рычаг, и вуаля, он зажигается. Дергаем, опять потухает. Опять чик-чик-чик-чик. Придумал я его сам, и что ж, на начале... И что ж, как всегда, я покажу, как его делать. Для начала нам нужно выкопать, да, ямку 4 на 4, раз, два, три, 4, раз, два, три, стоп, неправильно начал копать, неправильно, сделаем раз, два, три, 4, раз, два, 4, раз, два, 4, и вот так вот, все правильно. И заполняем его любыми блоками. В моем случае я хотел построить это из алмазных блоков. Но это можно, сам камин можно строить из любых блоков, даже из камня. Только не из горючих, вот. Потом вот тут вот делаем вот такую вот арочку. Раз, два, 4. Ставим вот тут вот. Потом ставим вот тут вот раздатчики. И копаем 3. И копаем яму в 3 блока. Потом подходим и ставим там липкие поршни. И под раздатчиками ставим адский камень. В раздатчики мы загружаем этот. В раздатчики мы загружаем зажигалки. Чик. И чик. А потом, нет, все-таки начали потом. Это зажигалки ставятся потом. Чик-чик. И идем сюда. Переходим к самому важному. Ставим тут вот блок. Ставим вот тут вот блок и красную пыль. Потом садимся на Shift. И это обязательно сесть на Shift и поставить блоки на раздатчик. После этого мы опять же на шифте ставим вот тут вот вот тут красный факел и берем и чисто если вам нравится, можете сделать вот так, можете сделать вот так вот. Стоп. Поставить еще должен поставить сюда вот рычаг. Потом, если вам вдруг так нравится, можете поставить вот такой вот поднавесик и поставить на него или стекло. Или стекло, или решетки. Сейчас в моем случае это стекло. Идем сюда, потом нажимаем на плиту. Чик. Чик. Мне этот механизм очень понравился. Я думаю, за ролик в начале и за механизм можно подписаться на канал, поставить лайк. Ну что ж, подпишись на канал, поставь лайк. А с вами был Мистер Рут. Всем удачи, всем пока!